Нарциссы тестируют вас прямо сейчас. Если вы общаетесь с каким-то количеством людей, среди которых есть люди с ярко выраженными нарциссическими чертами, то даже уже прямо сейчас, когда вы этого еще не понимаете, не чувствуете, они вас проверяют. Это очень важно понимать, потому что именно на этом этапе, как правило, и формируются вот эти вот нарциссические разрушительные отношения. Сегодня мы с вами поговорим о 4 скрытых тестах, которые нарциссы используют, такие их поведенческие паттерны, чтобы проверить, насколько вы им подходите или не подходите. Меня зовут Евгений Масеев, я психиатр и психотерапевт, я давно работаю в теме психологии отношений. Сегодня мы говорим с вами о том, как нарцисс тестирует тебя, когда ты даже это не замечаешь. Если вам интересно в этом разобраться, ставьте лайк под видео, подписывайтесь на мой канал, и мы с вами начинаем. Первая проверка на границе. Такой человек начинает специально делать что-то против ваших правил, чтобы посмотреть, как вы будете реагировать. Представьте себе такую ситуацию. Вы с человеком общаетесь, как-то вот вы вроде как только недавно познакомились, такое вроде приятное общение, и вот вы просите, чтобы он вас фотографировал на ваш телефон. Он фотографирует, заходит в фотографию, чтобы посмотреть только что сделанный снимок, вроде бы все нормально, а потом начинает перелистывать и просматривает таким образом те фотографии, которые у вас там в галерее были раньше. Он просматривает это и поглядывает на вас. И если вы как-то неловко улыбаетесь, то он понимает, что границы можно двигать дальше, потому что вроде бы как вы не очень хорошо умеете отстаивать свои интересы. Второй тест нарцисса – это проверка на чувство вины. Предположим, вы с человеком общаетесь и тут говорите, что я сегодня вечером собираюсь пойти с подружками встретиться. И он говорит что-то вроде: а я один останусь? Ну ладно, хорошо, иди тогда, конечно, я тогда буду один. Тут, знаете, дело даже не в том, что он говорит, а как он это говорит. Тут очень много интонационно так вот прошито между строк. То есть он, по сути, пытается вызвать в вас чувство вины и смотрит, как вы на это будете реагировать. Если вы начинаете оправдываться, что я давно подружек не видела, мы давно с ними там планировали. Или, например, говорит что-то вроде: давай тогда завтра с тобой больше времени вместе проведем. Или давай я сегодня вообще откажусь от этой встречи с подружками. Он понимает, что вина – это чувство, которое у вас не проработано, и он может манипулировать чувством вины. То есть каждый раз, когда он будет таким бедняжечкой, вы будете поступаться, и он может достигать того, чего он хочет. Он таким образом может на вас давить. Третий тест нарцисса – это проверка на терпение. Нарцисс может вас как-то подкалывать и смотреть, терпите или как вы на это реагируете. Предположим, вы в какой-то большой шумной компании находитесь, и он вас подкалывает. А вообще в любых таких дружеских компаниях там очень много такой, знаете, ритуализированной агрессии, где люди друг друга подкалывают. Но тут есть один маленький нюанс. Если я подкалываю другого человека дружеским подколом, и смешно и мне, и ему, то это дружеский подкол. А если я подкалываю другого человека, и смешно мне, а ему обидно, то это абьюз. Так вот, если такой человек в компании вас начинает мелко подкалывать, например, вы сидите в какой-то такой богемной компании, и вот он заявляет: я вот недавно начал читать Улисса, перечитывать, а она у нас читатель такой себе, она там Коэля читает такое, и смотрит, как вы на это реагируете. Если вы как-то, опять же, так смущенно улыбнулись, промолчали, он понимает, что, значит, можно унижать дальше, можно дальше подкалывать. Таким образом, он понимает, что он может вас контролировать и дальше воздействовать на вас своими какими-то подколами и унижениями. Четвертый тест нарцисса – это проверка на лояльность. Это вот все ситуации, когда нарцисс начинает себя как-то не очень хорошо вести, так по-свински, и он смотрит, как вы на это реагируете. Если вы из отношений не выходите после того, как он вел себя очень недружественно, то это означает, что он так себя чувствует, что он достаточно значим, чтобы вы его таким терпели. То есть вы его терпите, потому что он, наверное, может себе позволить так себя вести. Предположим, скажем, вы с человеком как-то общаетесь, и вдруг он в какой-то момент перестает отвечать на ваши сообщения и ведет себя максимально пассивно-агрессивно. То есть вы понимаете, что он не просто где-то исчез или занят или еще чего-то. Вы ему пишете, а он, скажем, их просматривает и не отвечает. У вас накапливается какой-то ворох эмоций, тревога, злость, еще что-то, и к вечеру он начинает с вами общаться, как ни в чем не бывало. И он смотрит. Если вы начинаете как-то пытаться сгладить углы, если вам кажется, что это на него напало когда-никогда, может быть, это единичный какой-то такой эксцесс, не будем обращать внимания. Если вы не проясняете эту ситуацию, то он понимает, что с вами так можно. И это означает, что дальше он будет только усиливать уровень своего такого, недружественного поведения с вами. Почему? Потому что чем он более как-то по-скотски себя ведет с вами, и при том условии, что вы остаетесь в отношениях, тем значит он более важный. То есть меня терпят даже таким. Поэтому вам важно вот эти знаете, такие моменты какой-то недружественного поведения на ранних этапах замечать и всегда их проговаривать. Что мне это не нравится, со мной так нельзя, что нам нужно, чтобы этот эксцесс не остался непроговоренным. Мы должны все проговорить. Если вы понимаете, что в вашем окружении есть люди, которые вас, возможно, нарциссически тестируют, и, предположим, если это люди, которые вам интересны, и вы хотели бы разобраться в том, стоит ли с ними дальше продолжать отношения, если сами не можете в этом разобраться, можете записаться ко мне на личную консультацию. Под каждым видео у меня есть ссылки на мои соцсети, пишите мне там личное сообщение, и мы с вами дальше работаем. Потому что иногда просто нужно со стороны посмотреть
взгляд на ситуацию более объективно. Также можете в комментариях поделиться, сталкивались ли вы когда-нибудь с тем, что нарцисс вас начинает тестировать, особенно вот интересно на ранних этапах, потому что всегда это такое, знаете, что-то такое подпороговое, его сложно заметить. Если вы эти вещи опишете, я вам буду благодарен, и другие зрители вам тоже будут благодарны. А если это видео вам понравилось, ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал, чтобы не потерять меня, берегите себя и своих близких, и до встречи в следующих выпусках.